Изучать кристаллы крайона особенно полезно, чтобы понять внутреннюю структуру, как с нами, на каком языке разговаривает галактика. Поскольку мы работаем с разными планетами, звездами, но про галактику, про вот этот очень высокий уровень мы с вами практически никогда не думаем. Но начать надо эту историю с биографии человека, который открыл этот проект Крайон и бессменно его возглавляет, уже 80, и все в порядке, и много энергии, много сил. Так что, как обычно, кто идет по звездам, тому возраст не страшен и не помеха. Имя этого человека Ли Кэрролл. Сначала несколько интересных замечаний о его биографии, а дальше уже сами кристаллы крайона. Кристаллы мы все вам раздадим, в бумажном, естественно, виде. А что с ними делать, это вот мы обсудим. Итак, Ли Кэрролл. Биография, с одной стороны, простая. Он, кстати, очень так внешне по энергетике близок к Сергею Алексеевичу Вронскому. То есть он как бы у нас примерно той же энергии, что и Вронский. Асценденты у них... 12-домный? Нет, не в этом смысле. Слава богу, не 12-й домный, нет. А в смысле энергетики. Своей энергетики, которая как бы всех завораживает и увлекает идти к космосу. Ли Кэрролл родился 15 февраля 1944 года. Хороший результат для 1944 года, 1900. 15 февраля 1944 года, 9:40, Сан-Франциско, Калифорния. Как развивалась его судьба? То, что с ним должно быть уран. Поэтому кристаллы крайона нам, как астрологам, особенно полезны, потому что у него стационарный уран. А уран — это планета, как вы знаете, и астрологов, и космонавтов. Но быть астрологом или космонавтом в чистом виде ему было нельзя из-за южного узла в 11 доме, поэтому ситуация развивалась другим путем. Он был бизнесменом много лет, как он говорит, практически всю жизнь, и занимался торговлей после окончания университета, торговлей аудиоаппаратурой. То есть он коммерсант, и у него МЦ в Козероге, а управитель Козерога Сатурн. Сатурн, правда, ретроградный, но не ретроградный. Кто напарник Сатурна? Уран. И поэтому мы оставляем как управитель МЦ Сатурн в 3-м доме. Марс там рядом, что-то с железом. Он успешно занимался продажей аудиоаппаратуры. Жизнь его как бы протекала абсолютно спокойно и размеренно. И единственное, кто вносил в его жизнь возмущение, это была жена. Нептун, психическая, да. Но психическая своего рода, она была очень увлечена эзотерикой. Она была глубоко погружена в эзотерику, жена. И в свободное от продаж время она водила мужа не по концертам и клубам, а водила мужа каким-то знакомым экстрасенсом. Чтобы они ауру посмотрели и так далее. Он отнекивался и считал это идиотизмом, но каждый визит к экстрасенсу кончался тем,
что ему говорили, зачем вы к нам, мол, пришли, вы сами сильнейший экстрасенс и все такое. Ну, он уходил удивленный, говорил, да ну, все это ерунда, какой я экстрасенс, я коммерсант. И так было несколько раз, после чего он начал испытывать какие-то странные, что-то началось такое в голове, и он впал в тяжелое состояние, ему было 45 лет тогда, как раз возраст черной луны, да. Еще жена тут как бы добавляла масло в огонь, луна в Скорпионе в 7-м доме. И он начал испытывать странные всякие ощущения и считал, что он просто сходит с ума, что ему пора обращаться к психиатру. Мы, кстати, сегодня на дизайне человека с коллегами смотрели его карту, и, в общем, намеки на это там были. На то, что может быть не в порядке психика. Пошел к психиатру. Психиатр, как экстрасенс, сказал, зачем вы к нам пришли? Вы не наш пациент, а что же это тогда? И вот тогда постепенно стало формироваться то, что он пошел по пути ченнелинга, от слова channel, что значит канал. Вот этот ченнелинг, он сейчас практикуется многими людьми, то есть тех, кого называют контактер, но контактер не медиум, не с умершими, это разные вещи, а с какими-то высшими, да, космическими сущностями. Апогеем карьеры Кэрола стало то, что его пригласили на выступление в ООН. Да, он выступал в ООН на тему, реально ли вот это все общение человечества с галактикой и какую пользу от этого можно получить. То есть ситуация с Крайоном, она как бы приобрела уже официальный статус. На сегодняшний день этим проектом увлекаются люди во многих странах мира, используют кристаллы Крайона. Кристаллов Крайона 100, и все 100 кристаллов у вас будут с их значением. Ну а начнем мы с, казалось бы, вещей банальных, но очень важных. Что современному человеку, если как бы вот не ориентироваться на галактику, что нужно иметь для счастья? Когда вы изучали просто астрологию, то мы говорили об обычных уровнях, Меркурий мы изучали, и мы говорили, как определить человека с повышенным IQ, то есть с повышенным интеллектом. Но на сегодняшний день этого стало совершенно недостаточно.